В гостях молодой человек, но достаточно опытный артист Богдан Киреев. Привет. Здравствуйте. Ну что ж, сразу к делу. Богдан, расскажи нам, как ты докатился до такой жизни, что в 2012 году ты поешь классику? Ну, я уже занимаюсь вокалом и музыкой, собственно, уже 10 лет, еще с 2002 года. Все началось еще с детского садика, когда моя учительница увидела мои способности, вокальные и посоветовала пойти в музыкальную школу и заниматься этим более профессионально. Mm -hmm. Я понял. То есть, и, собственно, вот, как бы на протяжении всех этих 10 лет тебе как бы совершенно не возникала мысль, может сменить направление, например. Нет, никогда не было такой мысли, потому что еще э, до школы я когда смотрел всякие телепередачи, всякие концерты разные, э, видел, как люди выступают, поют, играют на разных инструментах. Мне всегда этого хотелось. Я хотел сам научиться это делать. Мне, э, и это была моя мечта. И я сам обратил родителей пойти в музыкальную школу. И хотел дальше заниматься этим. Я помню в том исполнении песню группы Heroes. Вот. Я, честно говоря, вот, реально, вот мое впечатление, просто бомба. Вот. Задумывался лишь, что хорошо, пусть не бросить академический вокал, но, скажем так, как-то параллельно развиваться, может, в каком-то таком более альтернативном направлении. Да, задумывался вести себя как эстрадный вокалист и как академический вокалист. Где-то несколько лет назад мне пришла в голову такая мысль, что, может быть, и стоит заниматься вот поп-музыкой, потому что академический вокал и классическая музыка, она сейчас не сильно популярна в наше время, и как бы некоторым людям больше интересно посмотреть это как на поп-музыку. Угу. Ну, собственно, вот мы подходим к основному вопросу собственно нашей передачи, скажем так формату нашей передачи. Что слушаешь? Вообще моя любимая исполнительница, моя любимая певица, это Сара Брайтман. Угу. Она ну, все время себя тоже ведет как и академическая певица, и как эстрадная певица. У нее очень много разных направлений в ее песнях, вот и она себя умеет подать. Ну манера подачи все же академическая. Да, опера, да правда, академическая. Вот. Да. Там играют рок группа с ней, там идут электронные сэмплованные, как да. там ранжировки, это все понятно, но подача академическая, да. Вот у тебя же как-то вот классно так срослось, что на фоне академической школы, да. Ты очень кайфово оперируешься своим голосом, именно скажем так, ну вот я тебя вижу в каком-то направлении вот, а-ля Coldplay, а-ля какой-нибудь там, не знаю, Planet Funk, да? Вот, хороший такой вот английский, какой вот поп-рок какой-нибудь, в таком вот духе, вот не это видится да? да? Вот, интересно тебе это или нет было? Да, в конечно, было бы интересно. Мне нравится переключаться с одной, с одной манеры пения на другую. Uh, вот, и просто в себе что-то новое открывать все время. С попрыгать по сцене не хочешь? Uh, пока еще не задумывался. И хайером Пока, пока еще не задумывался. Хорошо, быть. я понял. там хорошо. Вот Сара Брайтман, как бы мы поняли, да? То есть академиков ты слушаешь, это понятно, да. это очень интересно. Э, больше, вот скажем так, из популярной музыки. Из популяр... Вот сегодня утром что слушал, например? Red в плеере что слушал? Uh... Все время, вот последнее время я слушаю Hertz, тоже mm -hmm. вот эту группу песен, которых я исполнял недавно на конкурсах. Вот, последнее время слушаю Леди Гагу. Mm -hmm. Она тоже нравится мне, вот тем, что она тоже умеет исполнять вот в разных стилях. Она может исполнять и в джазовом стиле, и в более таком электронном стиле. Она очень как бы талантливый человек, сама себе пишет, то есть я ее уважаю за это. Окей, okay, с эти разобрались, э, скажем, на нашем небосклоне, эстрадном, популярном, не знаю, современном, э, украинском, российском, кого бы ты для себя выделил? Мне очень нравится украинская певица Джамала, mm -hmm. вот, она очень сильная вокалистка, э, тоже умеет себя правильно преподнести, э, вот. Также мне еще нравится, уже забытая, к сожалению, э, певица Катя Чили. Вот, она как бы ну, работает в таком стиле обработки народной песни в да? Ну, скажем так, один из самых, наверное, известных и популярных в нашей стране конкурсов Евровидение. Вот твое отношение в принципе к этому конкурсу, да? Вот, э, что ты можешь сказать о нем? Э -э, я уже смотрю Евровидение несколько лет, э, являюсь его как бы, поклонником вот, слежу все время за всякими новостями из разных стран, которые приходят к нам. Вот много я уже для себя взял музыки из Евровидения вот Многие стали для меня открытием. На последнем Евровидении кого можешь выделить? На последнем Евровидении мне сразу же понравилась Ларин. Еще до Евровидения я ее знал уже очень давно. Mm -hmm. вот Потому что я несколько уже лет смотрю отборочные туры на Евровидении от Швеции. вот И она мне еще в прошлом году понравилась. То есть я сразу определил, что это будет победитель. Mm -hmm. мне, мне, к сожалению, никто пока не верил. Но когда она уже победила, все-таки сказали, да, ты был прав. Хорочество а сбылось. Хорошо, представим себе на секундочку такой момент. 2013 год. Украина на Евровидении представляет никто иной, как Дадан Киреев. Вот, коль ты делаешь такие прогнозы, вот чем можно покорить Европу? С чем бы ты поехал на Евровидении? Я бы поехал с песней, которая соединяла бы в себе несколько стилей музыкальных, чтобы она была более интереснее для зрителя и слушателя. Вот некоторые сейчас едут на Евровидении с достаточно такими простенькими песенками, которые, в принципе, для слушателя очень легкие для запоминания вот они берут номерами своими э, там подтанцовками, какими-то там э, может какими-то специальными эффектами на сцене вот но как видим в этом году победила э, певица которая пела в принципе О, номер конечно у нее был красивый э, но э, все-таки она взяла вот своим голосом свою победу то есть ты считаешь что потанцовка с спецэффекты не принципиальны? они они нужны конечно если э, вот надо смотреть просто на песню. Если там песня, например, какая-то драматическая очень сильно, э, в, в которой человек ну, в лице певца выражает вот какую-то свою боль, да, там, может, то э, я думаю, что там будет как бы это излишество. Хорошо. Живые музыканты нужны на Евровидении? Э, я думаю, что нужны. Или это будет лишний просто хлопок? Ну, как известно, что на Евровидении используется фонограмма, в принципе. Э, так что они не рискуют там концертной Концерт на площадке Фастова могут дать толчок для вот дальнейшего развития, собственно, музыканта. Безусловно, в родном городе я получил первый опыт свой. Вот мне приходилось выступать в разных местах, таких как Фастовский дворец культуры, костел, там музей наш Фастовский городской. Вот выступал я и и в школе, и в музыкальной школе, вот, собственно, где я и выучился, и получил свою базу, базовую музыкальную, музыкальное образование. Я набрался много опыта, но для того, чтобы продвигаться как-то вперед, надо участвовать в различных конкурсах, каких-то фестивалях, выступать на разных концертах, может быть, даже в иных городах. И там может даже Или в других странах. странах. Да, и, в странах. Вот. и благодаря музыкальной школе фастовской у меня была такая возможность участвовать в различных конкурсах областных, международных, всеукраинских. Mm -hmm. У меня также во время учебы было несколько гастрольных туров. Mm -hmm. вот. Так что я благодарю свою э, школу музыкальную фастовскую э, и своего педагога э, Гречину Лилию Васильевну, которая дала мне первый толчок в жизни. Маргарита, твоя сестричка, да? да. Вот. Сейчас упорно штурмует всякие талант-шоу. Вот. Что ты скажешь нам на эту тему? Вот твое отношение в принципе вот, к явлению талант-шоу. К что я отношусь позитивно. Сам на некоторые конкурсы подталкивал Риту участвовать. Вот. Я отношусь к тому, что она тоже занимается музыкой нормально, потому что я сам хотел увидеть ее, как же она будет в этом всем крутиться и как у нее будет это все получаться. Ты не боишься, что вот, как обычно сейчас, к сожалению, бывает по схеме талант-шоу, да, что у человека сейчас, ну, покатают там полгода, год по гастролям, вот, и, собственно, там свои, там, не знаю, нацет лет он будет уже пенсионером. Не боишься, что такая судьба ждет твоей сестры? я думаю, что пока ей это не грозит. Ну, вот, я тоже надеюсь на это, но, вот, как бы... Вообще, как ты относишься к тому, что вот так вот артистов у нас выбрасывают на улицу? Нормально? Конечно, это ненормально, потому что должно быть какое-то человеческое отношение. Хорошо, Коля грустно. В твоем понимании, в твоем видении, чего не хватает украинской, например, вот популярной музыки? Украинской популярной музыки не хватает, наверное, вот какого-то влияния из Запада, угу. потому что еще Пока некоторые артисты уже развиваются, вот э, параллельно, вот э, смотря на западную музыку, но э, некоторые еще остались вот в том прошлом, которое было в, во времена СССР. Вот они еще как бы вот, эти все традиции несут с собой. Ну, хотелось, то есть, в студии да, склепали музыканты фирму, да, да а артисты принесли два кусочка колбаски. Да, хотелось бы больше фирмы в нашей стране. Вот твои пожелания в принципе молодым ребятам, да, вот кто сейчас на каком-то пути, вот скажем так, может чуть-чуть не догнал еще твоего какого-то уровня в плане профессионализма, в плане, в принципе, развития вот, и продвижения в области музыки. Вот чего бы ты им хотел посоветовать и пожелать? Я бы хотел посоветовать никогда не сдаваться, верить в себя, трудиться, не опускать никогда руки, вот, и просто радоваться жизни. Ну что ж, вот такой он Богдан Киреев. Я думаю, всем было приятно быть с нами сегодня. Ждем вас в следующей передаче. Всего доброго. Счастливо. Счастливо.